Всем привет! Меня зовут Кайсин Антон. Давно я уже не записывал никакого видео, уже разучился, можно сказать, это делать. За это время было проделано огромное количество работы. Постепенно я буду вам рассказывать про то, что я делал. В этом видео мы вернемся немного назад и рассмотрим опять автомобиль Honda Civic в кузове 4D 8 поколения. Также все будет абсолютно применимо для Honda Civic 5D, тоже 8 поколения. Будем разговаривать про пассажирскую сторону, про устранение стука с пассажирской стороны. Как вы знаете, мы занимаемся ремкомплектами. Есть у нас разные модификации ремкомплектов. Сейчас я хочу в этом видео показать, как из простых деталей сделать усиленную втулку на указанных автомобилях без применения специального оборудования. Делается это все элементарно. Все эти детали есть у нас достаточно давно, но я все никак не мог рассказать, как же их соединить вместе, чтобы получилась классная, надежная втулка с пассажирской стороны, которая будет иметь очень хороший ресурс. Переходим крупным планом на верстак. Для общей наглядности я положил сюда рейку, сейчас объясню зачем. Это рейка с автомобиля Honda Civic 4D. Нам понадобится именно вот правая часть рейки. Для праворульных автомобилей, соответственно, левая часть. Буду называть стороной пассажира, чтобы было более корректно. Я уже подготовился чуть-чуть, снял наконечник с рейки. Делать это абсолютно не обязательно. Снял только для большей наглядности, чтобы не перегружать видео и было удобнее показывать. Если кому-то понадобится, как он снимается, берете газовую горелку или строительный фен, нагреваете вот это вот место до горяча. Самое главное, тоже не перегревайте, чтобы не было никаких деформаций. Берете выколотку, молоточек и потихоньку сбиваете. Соскакивает он вообще отлично. Понадобится нам вот эта вот правая часть рейки. Я также приготовил вал с Civic для большей наглядности и ремкомплекты. Вот эти вот два колечка, которые идут с правой стороны, и втулка, которая ставится без разбора рейки. Сейчас, сразу забегая вперед, отвечу на вопрос, который постоянно мне задают. Почему в комплекте, как правило, идет два колечка, две втулочки, именно вот с правой стороны. Ставится всего одна. Причина простая в том, что при установке, если сильно перестараться, то можно сломать это колечко. И чтобы у вас ремонт не встал из-за отсутствия втулки, из-за которой, собственно, разбирается рейка, мы всегда по умолчанию кладем два. Если первое сломается, то у вас всегда есть запасное, чтобы его поставить. И ваш ремонт не встанет из-за какой-то мелочи. Ранее в видео я рассказывал, как перебрать рейку на Civic и как заменить втулочку, которая находится вот здесь внутри корпуса. Там есть паз, я уже втулку штатную оттуда извлек для большей наглядности. Вкратце суть какова. Вместо штатной втулки мы ставим втулку уже ремонтную. И, как вы знаете, есть ремкомплекты, которые устанавливаются без снятия рейки, так мы их называем. Вот именно запрессовываются вот в этот пазик. Соответственно, берем мы еще одну втулку и будем его запрессовывать с торца вот этого наконечника. Важное еще отличие этого ремкомплекта в том, что когда мы ставим одно и второе колечко, у нас получается вот в этой зоне некая полость. Мы сюда можем набить смазку, и получается отличная конструкция, когда у нас когда у нас стоит две втулки внутри рейки, и между ними будет заполнено пространство смазкой. Тем самым дефицита смазки никогда не будет.
Сейчас я проделаю это все пошагово и вам покажу, как правильно поставить втулку, хотя я это уже показывал, как поставить ремкомплект, ну, так сказать, втулка, которая ставится без снятия при помощи обычной головки и молоточка. И покажу более уже детально, как это все происходит. Первым делом нам нужно примерить вот эту внутреннюю втулку. Мы ее надеваем на вал. Если она туго надевается и плохо скользит, то ее стоит чуть-чуть подогнать. Я вот специально подобрал такую, чтобы она тяжело скользила. Сейчас ее нужно немного подработать. В моем случае берется головка на 18, полоска наждачной бумаги. Я ее по размеру уже под головку подогнал. Суть какая? Мы оборачиваем наждачку вокруг головки. И надеваем втулочку. Вот она садится достаточно плотно. У всех наборы инструментов разные, поэтому диаметр головки может быть внешне разный. Посмотрите, какой лучше подойдет. Берем, одеваем трещотку и потихоньку начинаем вот так ее подгонять. То есть смотрите, как вам удобнее. То есть однозначно правильного ответа нет. Самое главное, чтобы втулка накручивалась плотно на головку с наждачкой. Тем самым она будет равномернее подтачиваться. Немножко подогнали, сняли. Обязательно не забываем вычищать какой-либо абразив, который осыпается. Он все равно есть. Его маленько, но все равно. Протерли. Лучше всего взять еще тряпочку, намочить ее, промокнуть смазку и уже после этого надеваем. Вот. То есть я подработал совсем маленько, а втулка пошла уже значительно легче. Сейчас я еще один раз так сделаю, и этого будет вполне достаточно. Ну, вот за кадром я втулку подработал, она сейчас скользит достаточно плавно, мягко, она должна скользить от усилия пальцев. Ни в коем случае вот так вот не надо ее надевать. Это значит, нужно чуть-чуть еще подработать. Вот она должна от пальцев достаточно мягенько скользить. А теперь что мы делаем? Как вы видите, втулка она не разрезная. Сейчас мы возьмем ножовку, полотно по металлу и вот так вот под, здесь видно на камеру, вот так под 45 градусов мы ее распилим. У меня есть вот такие вот игрушечные, практически детские тесочки. Очень удобно с ними работать, с маленькими деталями. Вот зажал сюда втулочку. Берем ножовку по металлу. Примерно на глаз определяем 45 градусов. И начинаем пилить. Распилили. Достаем. Теперь обратите внимание, что во время распила появляются вот такие разные заусенцы. Их нужно взять обычный канцелярский нож и аккуратненько подрезать. Просто если они будут мешаться, есть вероятность, что они куда не попадут, и у нас вал будет закусывать при установке. Ну, сейчас аккуратненько подработаем и все. Следующий важный этап – это подготовить паз, в который устанавливается втулка. На камеру сейчас его, к сожалению, не будет видно, но нам нужно взять тряпочку, нужно взять, может быть, какой-нибудь крючок, и очень тщательно его нужно вычистить все уголки. Это нужно для того, чтобы под втулку ничего не попало, и, соответственно, у нас не изменился диаметр. Сейчас вычищаем. Это прям важно. Мы подготовили. Теперь нам нужно что сделать? Вот эту вот втулочку, ее вкрутить при помощи инструмента туда в паз. Как это делается, я уже показывал в предыдущем видео, но это, конечно, делается не так просто. Нужна сноровка. То есть
пробуйте, экспериментируйте, как вам будет удобнее. Но суть в том, что ее нужно будет нам вкрутить. К сожалению, на камеру мне это не очень удобно показывать. Смысл такой, что мы ее закручиваем в спиральку и туда дальше прокручиваем. Тут смотрите, кому как удобнее, каким инструментом удобнее. Вот получается, если присмотреться, один конец распиленной втулки я закрутил туда, вот она туда встала. Сейчас нам остается только взять, задавить ее туда до конца руками, либо также узкогубцами. И все, сейчас она должна у нас расправиться там. После того, как мы втулку ставили, необходимо примерить, как вал ходит внутри втулки. Иногда так бывает, что во время вкручивания остаются задиры, заусенцы с одной и с другой стороны втулки. Если они остаются внутри поверхности, то это не страшно, это можно подогнать. Сейчас нам нужно чуть-чуть смазать поверхность вала смазкой. Это прямо нужно совсем маленько. Вот, получается, с обратной стороны мы вставляем вал и примеряем. То есть я сделал так специально, что вот у нас она не лезет. Это значит, что нужно нам чуть-чуть подработать. Если не лезет, сильно не вставляйте, потому что запихать, как говорится, легко, а вытащить уже не очень. Вот я сейчас вал, вот он обратно вышел хорошо. В моем случае я беру 17-ю головку удлиненной, просто проще работать. Вот несколько слоев наматываю наждачки. Здесь просто смотрим, чтобы она плотно входила. Если мы будем прокручивать, то она у нас уже вряд ли вряд ли поточится по той причине, что втулка у нас будет крутиться. Просто берем плотнее, наматываем и уже возвратным поступательным движением по чуть-чуть потачиваем. Как правило, это не занимает много времени, чтобы подогнать, убрать заусенцы с внутреннего покрытия. Подгонку я завершил. Ушло у меня буквально на это пару минуток. Что теперь нужно сделать? Перед тем, как проверять каждый раз посадку вала внутри втулки, нужно сделать что? Берем тряпочку, чуть-чуть макаем смазки, вот, чтобы тряпочка была промасленная. Если у вас есть компрессор, то с обратной стороны рейки можно чуть-чуть дунуть сжатого воздуха. Если есть какие-то взвеси абразива, либо вот стружки от втулки, чтобы это по максимуму выдуть. После чего берем промасленную тряпочку и все внутри тщательно вытираем. К смазке хорошо прилипают вот эти все частицы. При необходимости добавляем смазку. Вот у нас тряпочка получается промасленная. И все тщательно вытираем. Тем самым, что у нас не будет ничего там лишнего. Вот, протерли, потом сухой частью. Вот, получается готово. Чуть-чуть наносим смазки на вал. Растираем. И начинаем примерять. Втулка у нас уже скользит легко. Если есть чуть-чуть, вам кажется, такое небольшое усилие избыточное, тоже не старайтесь сильно переусердствовать, потому что, скорее всего, при установке втулки у вас остались какие-то заусенцы с обратной стороны, и при первой же поездке они у вас буквально подомнутся под нагрузкой. Это ничего страшного не будет. Самое главное, смотрите, чтобы не было там чего-то страшного. Поэтому мы кладем вторую втулку. Если вы не уверены, что первая втулка у вас села хорошо, возьмите вторую. Второй раз у вас получится уже проще. Второе, что мы делаем, нам нужно
установить втулку, которая ставится с торца рейки. Вот, будем это делать мы при помощи молоточка и обычной головки. Подберем под диаметр наружный. Опять же, смотрите, мерите конкретно под ваш набор. Вот, что теперь? Вычищаем тщательно посадочное место и примеряем втулку на вал рейки. Я произвел подготовку, вычистил посадочное место, примерил втулку. Втулка хорошо садится на вал. В этом случае я расскажу на примере втулки с полимерной вставкой. Если применять втулку с другим внутренним наполнением, то есть, к примеру, с остальной втулкой, то там нужно будет уже смотреть конкретную инструкцию, как она подгоняется правильно. Но раз я выбрал полимерную втулку, значит, я расскажу на примере ее, чтобы уже была полная картина, понимание у вас, как это все собирается. Так, втулка примерена, головка подходит, в моем случае, хорошо на 27 мм. А по какому принципу делается? Берем втулку, представляем сюда головку и аккуратными движениями мы ее туда забиваем. Я сейчас поставлю на более прочную поверхность, чтобы вам в уши удары не били, поэтому сделаю и покажу. Втулку я буквально несколькими ударами посадил на место. Сейчас нам по принципу подгонки внутренней втулки нужно примерить и наружную втулку. Также чуть-чуть смазываем, надеваем и примеряем. Вот в моем случае это нормальная ситуация, когда втулка не налазит. Есть особенность подгонки полимерных втулок. Это лучше делать в два этапа. Первый этап мы проверили с самого начала, чтобы она свободно скользила. После запрессовки она чуть-чуть обжимается. И сейчас точно так же возьмем головку, обернем наждачкой и уже вращательными движениями чуть-чуть подработаем. Вот это вот, если видно на камеру, вот уже вот получается вот эту вот дальнюю часть втулки мы ее чуть-чуть подработаем. Точно так же не забываем обязательно перед каждой примеркой берем промасленную тряпочку и все тщательно вытираем внутри. Вот хороший у меня получился пример для подгонки. Вот взял 17-ю головку, плотно подобрал, намотал наждачку, чтобы она вот с усилием крутилась. После этого берем трещотку, ставим и начинаем при помощи вот с трещоткой, придерживая, крутить. В принципе, получается очень удобно. И он так аккуратненько подгоняется. Смотрите, сильно не переусердствуйте. Лучше лишний раз снять, протереть все промасленной тряпочкой и примерить. Подгонку я уже завершил. Получается, смазал. Именно по касами втулки. Все это примерен на вал. Вот она зашла в одну втулку. Сейчас мне тяжело вот так именно показать на камеру, как это все происходит. Но вал входит дальше во вторую втулку. Есть, конечно, определенные усилия, потому что две втулки, площадь опирания большое. Но не забывайте, что все равно есть какая-то первая начальная деформация материала, есть притирка друг к другу двух поверхностей. И это становится со временем, точнее, и скольжение становится со временем легче. Произвел я подгонку обоих втулок. Теперь приступаем к смазыванию. Вот если видно на камеру, нет, вряд ли видно. Берем смазку и закладываем ее по периметру между двух втулок. Ее идет не очень много. Потом берем ее равномерно растираем, заполняя полость. При необходимости еще можно чуть-чуть добавить. Сильно много не надо, но в то же время абсолютно при сборке рейки абсолютно вся лишняя смазка оттуда уйдет. Вал ее сдвинет.
сторону. Вот. Мы ее нанесли. Ну и все, по сути. Если, то есть я напоминаю, что не обязательно снимать вот этот наконечник, чтобы все собрать. Вполне это легко делается и на собранной рейке. Вот. После того, как мы приготовили вот эту правую сторону, просто начинаем собирать рейку в обратной последовательности. Видео у меня есть на эту тему. И все. Вот получается у нас таким образом усиленная втулка с пассажирской стороны, которая имеет очень хороший ресурс. Вот мы закончили с вами делать усиленную конструкцию втулки на автомобиль Honda Civic 4D. Точно так же делается на Honda Civic 5D. Для меня эта процедура обычная, ничего сложного здесь не вижу. Постарался пошагово показать максимально подробно, как это все делается. Если у вас остались какие-то комментарии, вопросы, пишите их в комментариях. Я постараюсь на них ответить, стараюсь на каждый вопрос отвечать. Вот. На этом я думаю, что, пожалуй, все. Если было полезно, ставьте лайки, вступайте в наши группы. Также у нас открылся интернет-магазин, можете зайти, посмотреть. Мы туда выкладываем, как правило, все самые последние разработки ремкомплектов. Там, я думаю, у вас снимется много вопросов. Все, спасибо вам за внимание.